подписчики канала и все те, кто зашел на это видео. Если вы не подписались, подпишитесь на наш канал. Кнопка знаете где внизу. Поставьте лайк заранее этому видео, и мы начнем обсуждение темы Remarkable Paper Pro Move. Это видео продолжение тех двух видео. Один был с распаковкой и одно видео о первых впечатлениях о моем девайсе Remarkable. Пришло очень много, и мне очень-то приятно мнение об этом видео. Многие люди спрашивали, и чтобы я поделился некоторыми своим мнением, а также расспрашивали, некоторые делали у меня вопросы. Я обещал сделать видео, обзор о том, как я его использую, и мы его сейчас вот начинаем. Первое, начнем с внешнего. Что изменилось у меня за 3 месяца, немножко даже больше, по использованию Remarkable. С самим Remarkable ничего не случилось, но я перешел на использование другого типа обложки. Теперь, как вы видите, эта обложка выглядит вот так. Нету, вы скажете, где же делся этот перо, этот стилус, которым я писал по Remarkable. А это такая обложка, которая тоже магнитная, видите, и в это время перо находится в середине Remarkable. Вот оно в середине его находится. Также в середине этой обложки мне понравилось находится контейнер, в котором у меня спрятаны все запасные мои вот эти вот перышки, которые присоединяются к этому стилусу. Чем мне нравится вот эта вот обложка, я вам скажу честно. Так как Remarkable Pro Move предназначен для того, чтобы постоянно его носить с собой, вот это предусматривает, что вы его можете ложить не только в карман, в такой какой-то сумке, а также в карман, допустим, куртки, или даже некоторые показывали там, я покажу сейчас, там карман джинс, вот, я его положил в карман джинс. Но что меня всегда беспокоило, может это также беспокоило и других, так как стилус находился с внешней стороны, и он был просто примагничен и прикреплен вот этим хлястиком, который на нормальных вот таких вот этих вот фолио, всегда был риск потери этого стилуса. А вы знаете, стилус для Remarkable, особенно для Move, это особый стилус, это не подойдет любой, вам пришлось бы снова его заказывать. Это, конечно, была бы очень большая утеря, и вы не смогли бы писать некоторое время, если бы вы его потеряли, пока бы вам его не прислали, и вы не купили оригинальный стилус. Теперь же что происходит? Теперь он находится в таком как бы кейсе, и если вы будете его засовывать в карман, как я вот сейчас делаю, вы не зацепитесь, и случайно ваш вот этот стилус не упадет. Для меня это большой плюс, это раз. Второе, честно сказать, вот этот хлястик, который они постоянно рекламируют во всех рекламах, как он как примагничивается стилус, и потом этим хлястиком, мне он не очень нравился. Почему? Потому что когда я делаю вот так вот, Remarkable, то есть я его назад вот так вот и хочу писать, этот хлястик примагничивается, и потом, когда я хочу снова закрыть, очень большая вероятность, что сам Remarkable будет как бы отскакивать от магнита, от того фолио. То есть выглядит это, вроде бы-то, конечно, магнит очень прочный и выглядит неплохо, но выглядит это немножко для меня хлипко. Тут же он находится в таком вот пластмассовом, тоже тонком, нормальном обрамлении, находится достаточно жестко, охраняются все углы его, и он никогда не побьется, и он очень хорошо здесь будет сохранен. Там и магнит, и вот эта вот пластиковая штука, и контейнер, где располагается этот стилус, который тоже, потому что есть специальный вырез, вытаскивается, как видите, очень хорошо, а точно так же ложится в середину и точно так же примагничивается и начинает заряжаться. Это что касаемо моего мнения о том, какой я использую сейчас фолио, и он мне очень нравится. Это какой-то там фирмы, которую я купил на Амазоне. Во всяком случае, он, как снова есть такой вопросик к самому Remarkable, из чего вы делаете свои фолио оригинальные, если они стоят $100, а такой вот кожаный можно купить за $20-22.
Или я до этого купил плетеный, прямо копия, как Remarkable, но только без штампеля Remarkable, он тоже стоил $15. Вот это вот всегда у меня был интересный вопрос. Наверное, мы платим все же вот за этот name. Для меня это не важно, для меня важен был девайс, поэтому я пользуюсь вот такими кейсами. Теперь начнем говорить снова о электронной начинке этого девайса. И снова мой любимый вопрос. Я до сих пор не увидел, чтобы в рекламе убрали, что он держит 2 недели. Это маркетинговый шаг. Я снова это повторяю. Я уже использую Remarkable более 3 месяцев, 4 месяца. Я его заряжал, разряжал, использовал по-разному. Но более чем неделя батарея у меня так и не держала. Я присылал разные вопросы в сам Remarkable. Мне отвечали достаточно глупо. В плане того, что положите и не используйте. И посмотрите, сколько он продержится. Ребят, мне он нужен для того, чтобы его использовать. А не для того, чтобы он 2 недели просто красиво лежал на моем столе. Поэтому вопрос к зарядке в 2 неделях, то есть что она держит, также остается на повестке. Это маркетинговый шаг, и это неправда. Теперь я это точно заявляю. Это неправда. Remarkable может держать неделю, от силы неделю, если вы его используете достаточно средне. Если вы пишете, а не рисуете на нем. И для того, чтобы писать, вы используете черный цвет. И много там нету цветов использования. Потому что я заметил, когда вы начинаете рисовать на нем, он не только быстро теряет батарею, он даже немножко нагревается. То есть это тоже вопрос к производителю этого блокнота. Я, как говорил ранее, столкнулся с таким одним официально купленным темплейтом Sudoku, который так нагревал Remarkable, что тот выдавал надпись «Перегрев», девайс будет перегрет. Или он может быть остановлен из-за этого. Теперь смотрите, если он может быть остановлен от этого, темплейтов существует масса на него. Вопрос снова к Remarkable. Почему вы не занимаетесь контролем этим? Почему любой может сделать, выложить, конечно же, и любой может человек потом загрузить, и потом, вот это даже для вас плохо, используя какие-то сторонние вот такие вот PDF приготовленные странички, девайс может перегреваться, девайс может работать некорректно. Я это понимаю, но кто-то будет не понимать и будет жаловаться, что он отдал деньги зря. Хотя он пользовался просто неоригинальными темплейтами. Ваши оригинальные темплейты, которые загружаются с самого сайта Remarkable, работают безупречно. Работают прекрасно, не нагревают девайс, не сжирают батарею, и это прекрасно. Теперь как мы его используем? Использую я его снова, отвечая на вопрос людей, ну там же нету почты, ну там же нету чего-то еще. В том-то его и плюс, что в нем нету ничего отличающегося, того, что вас отвлекает. У меня была масса блокнотов бумажных, которые я брал и писал. Скажите, на эти бумажные блокноты разве вам приходила почта? Нет. Вы там делали просто заметки. Некоторые люди делают заметки на бумажных еженедельниках. Я ими тоже не пользовался. Сейчас расскажу почему. А я делал просто заметки в блокноте. Теперь я не теряю эти заметки. Они мне все хранятся здесь. Все дела, которые я должен сделать, они хранятся здесь. И потом я больше вам скажу. Я не пользуюсь стиками, чтобы потом отмечать, что у меня сделано, а что нет. Я просто стираю сделанное дело. И оно у меня уходит на задний план таким образом. А остаются только те, которые у меня не сделаны. Единственное, допустим, какой-то большой проект, как проект, вот, допустим, вот с моим каналом, вот этим просто сложным. У меня есть там движение, это идеи, которые я хочу сделать. Это
тенденции и чем я буду пользоваться, каким образом я буду что делать в моих последующих видео, какое видео записано и что уже выложено на канал. Да, это я веду без перерыва, там я просто переношу, но практически у меня нет такого, чтобы я зачеркивал, но не стирал. Я все стираю всегда. Если у меня этого уже нету дела, я его стираю. Это как я пользуюсь. Почему я не пользуюсь еженедельниками и календарями? Если вы посмотрите на мой Remarkable сейчас, я вот сейчас закрою этот темплейт, вы увидите, что у меня есть даже здесь календарь на следующий год. Я его попробовал загрузить, но почти уверен, что я им пользоваться не буду. Почему? Для меня календарь, для меня еженедельник – это не то, чтобы я заглядывал без перерыва куда-то, а это то, чтобы могло у меня уведомить о каком-то деле, и чтобы я его не пропустил. То есть еженедельник электронный или календарь, он должен мне помогать. Помогать не думать постоянно о всех предстоящих делах. А для этого я должен надеяться на то, что у меня есть напоминание. Так как здесь нет напоминания, и это тоже хорошо, календарь для меня бесполезен. Он же не синхронизируется с Google календарем. Или с каким-то другим календарем, с Outlook, допустим, которым я пользуюсь. У меня все календари вместе синхронизированы. Если это на моем телефоне на фолде календарь, на моем компьютере или где-то еще, эти все календари вместе синхронизируются и потом могут выдавать мне какое-то оповещение, что подходит какое-то дело, и какое-то дело я должен не пропустить и сделать. Вот это делают календари, и это делают напоминания. Как будильник тоже. Зачем мне будильник записывать здесь, это примерно то же самое. И потом постоянно ночью что, вставать и заглядывать, а я не забуду встать в 6 часов утра. При этом он мне не даст сигнал, что в 6 утра, Вадим, надо вставать. Поэтому календарь, по-моему, для меня напоминалка или что-то еще бесполезно здесь. Еще раз напоминаю, я им пользуюсь просто как заменой моего бумажного блокнота. И он чудесен поэтому. Он прекрасен. Он не потеряется, он тонок, он ощущение, что ты пишешь по бумаге, так у меня и оставляет восторг. И это классно. Кстати, по поводу письма. Я так как писал раньше при включенном свете на экране, так и продолжаю делать, потому что это не оставляет тень. Я могу писать достаточно комфортно. Когда я попытался писать без включенного света, типа экономить батарейку, мне это не очень нравилось. И зачем тогда нужен этот цвет, если им не пользоваться для экономии какой-то батарейки? Зачем вообще нужен девайс, если я должен думать, что я должен делать, чтобы сэкономить батарейку? Единственное, что я в нем не делаю, да, это я не делаю. Wi-Fi, когда я синхронизировался, я выключаю. Когда он мне не нужен, я его выключаю. Чем еще я попробовал пользоваться, и мне это очень понравилось, это личный мой опыт. Я, конечно же, подсоединил его ко всем службам, которые у меня есть. Это Google Диск, это Dropbox и все, кажется, да. Так вот, что хорошо, к примеру, приходит письмо, где есть какой-то документ, с которым бы я мог ознакомиться, или я должен ознакомиться, и после этого подписать, например, какой-то контракт. Я его перебрасываю в папку в Dropbox или в Google Диск, лучше, к примеру, где есть папка уже Remarkable для меня. При синхронизации эта папка появляется здесь. Я ознакомливаюсь с этим документом, ставлю подпись на этом документе и сохраняю. А потом на компьютере с этой же папки вытаскиваю документы и отсылаю его назад. Мега удобно и классно, и мне никакая почта не нужна в этом случае. Мне хватает того, что он синхронизируется с этими службами. Подпись ставить классно на любом документе или отредактировать этот документ, поставить какие-то. И мне нравится это, что этот простой любой PDF документ, тебе не надо как-нибудь его там форматировать. Ты любой документ можешь здесь вот посмотреть,
поставить метки, поставить какие-то заметки или подписи, отправить его снова на этот сервис и потом отправить по имейлу. Вот это очень хорошо. Что по поводу чтения? Попытался я загрузить одну книжку, большую книжку, для того, чтобы попытаться на нем почитать. Да, читать на нем не очень удобно. По той самой причине, что его надо держать в таком состоянии тогда. Тогда ты можешь читать, ты увеличиваешь тогда масштаб и можешь читать на нем. Экран нормальный. Но для меня, снова я говорю, это не читалка. Это не напоминалка, это не переносной календарь и не ежедневник. Это просто цифровой блокнот. Я вам более скажу, я перепробовал и купил не бесплатно. Пускай это не очень дорого, там где $2, где $3. Я 3-4 пакета всяких там темплейтов купил для него. Я ими всеми перепробовал и не нашел ни одного, которым бы я бы очень сильно хотел пользоваться. Да, есть один, вот я им сейчас пользуюсь, но если даже его не было бы, это было бы не беда. То есть я вижу, какие темплейты есть уже у самого Remarkable, там всякие разлинованные, в клеточку, там для геометрии и так далее, даже для to-do list, и мне этого совершенно достаточно. Это лично мое мнение. Может быть, кому-то надо что-то другое. Но экран, если был бы большой, а мне большой Remarkable не нужен, тогда другое дело. Тогда загружайте темплейты и можете там делать, что хотите на них. Но здесь, еще раз, так как он карманный, это переносная книжка. Даже если вы пришли куда-то и здесь какое-то совещание или что-то там вы где-то присутствуете, на уроке как студент, вы открываете его как простой конспект и начинаете прекрасно на нем писать. И это доставляет удовольствие. Проходишь какую-то учебу, открываешь, начинаешь записывать. Следующий листок, следующий листок, следующий листок, следующий листок. Это очень удобно, очень классно. То есть я снова делаю так, что это записная книжка, просто цифровая. Допустим, делать какие-то обложки, которые есть тоже темплейты для Remarkable, я не вижу нужды для меня. Я сделал обложку со своей фотографией, я просто ее сохранил в PDF, сюда ее включил и пользуюсь ей. Сейчас я ее открою, покажу, как она выглядит. Вот. Обложка фотографии. Это обложка моего одного из блокнотов. И все, мне этого достаточно. Можете свою, можете своей жены, любимой кошки или кого-то еще, и это будет у тебя фотография. Следующее, что мне нравится, кроме того, что он хорошо синхронизируется, я заметил, и такое есть. Может быть, это и раньше было, а может быть, с новым обновлением появилось. Что появилось, когда я открываю какую-то Quick Notes, к примеру. Сверху я могу также выдвинуть, закрывается это вот так. А если я буду пользоваться двумя пальцами, тоже закрывается. Ой, как же там было? Сейчас, секунду. Вот видите, не всегда все выходит. А может, тремя там было? Ой. Или одним. Да, закрытие происходит вниз. Я почему-то как-то раньше мог, теперь вот не могу. При вас просто еще раз пользуюсь. Да, не могу сейчас открыть. Может, сменилось что-то. Тут нормально, конечно, все выходит, Quick Notes. А закрытие выходит просто закрытие. Раньше у меня выходило, что я видел все быстро блокноты, которые мне можно открыть. Что-то не получается. Или глюк. Это я вам честно показал. Но закрытие происходит свайпом вниз, и мне это нравится. Быстрого отклика экрана здесь не надо ждать. Это все же электронные чернила. Но для электронных чернил он очень быстр. Вот это то, что я увидел за 3 месяца. Вот это то, что я смог раздобыть для себя. И будем говорить, я снова, наверное, отвечаю на вопрос многих людей, каким образом пользоваться, что это
Некоторые мне говорили, что это слишком переоцененный девайс. Кто-то говорил, что ой, зачем мне нужно, если там почты нет. Вот я надеюсь, я всем ответил на вопросы, что это и для чего он нужен. Сначала всегда, покупая любой девайс, не только Remarkable. Это может быть Fold, который раскрывается телефон. Это могут быть умные часы. Это могут быть неумные часы. Любое. Если это какой-то девайс, вы сначала подумайте, а для чего именно он вам нужен? И выполняет, будет ли он эти функции. Если он выполняет эти функции, то дополнительные функции будут как бы бонусом. А то, что он выполняет, если выполняет хорошо, это будет прекрасно. Мое мнение вот такое. Не покупайте девайсы ради девайсов. Покупайте так, чтобы они облегчили вам жизнь. На этом все. Я заканчиваю это небольшое короткое видео. Еще раз призываю вас подписаться на мой канал. Спасибо, если вы его смотрите. Поставьте лайк. И до новых встреч.